Привет всем, с вами Алена с канала Алена В этом видео хочу рассказать о моей новиночке. И эта новиночка будет мне обычней. обычной. Это не игрушка, не браслеты, ну вообще не бижутерия, не одежда. А именно сумка. Сейчас вы увидите, какую сумку я купила. Но перед этим я покажу вам старую мою сумку, которая у меня уже все потрепалась. Вот она и была из центра. То есть вот она подробная. Про вас, про вас. Ручки вообще уже облезли. А, купила в радуге вот такую сумку за 466 рублей. Она вот такая прикольная, то есть довольно вместительная. Так выглядит спереди, а так вот тут видно зад. А, она голубого цвета, именно голубого цвет. А, две ручки, одна, можно, одну ручку можно на плечо носить, на плече, а в другую другой руках для мелочи. Дальше открывается она на кнопочке. Э, и тут два отделения. Вы подумайте два, на самом деле тут три отделения. Э, в одном отделении. Два отделения, они одинаковые. То есть тут, тут такое отделение, и тут там кармашки для телефона. И вот это такое между, между этими двумя отделениями. Такое отделение. Не знаю для чего оно. Но замки все, конечно, хорошо работают. И за сумку, да, вот на мой взгляд, эта сумка очень хорошая. То есть, ну, кому понравилось, заходите в Радугу, покупайте. И хочу дополнить, что проблема произошла с каналом Кэт Эндерняш. У нее мама вышла из канала YouTube, и поэтому приходится новый канал создавать. создать Не создается, я чем спала, тем помогла. Всем спасибо, ставьте лайки пишите комментарии. Пока-пока.